Время меняет нас, людей. На вопрос «почему и как» много ответов. Моим сегодняшним гостем программы я гордилась, хотела бы иметь возможность продолжать то же самое и теперь. Он был героем моей передачи «Вместе через беду». Он был героем для всех абхазов и всех, кто был с нами тогда в 92-93. Но после 2008 года Грузия активно стала позиционировать по черкесской тематике. По его словам, Грузия протянула руку северокавказским республикам. Он не мог не ответить тем же. Герой Абхазии Ибрагим Яганов на связи с нами. На связи с нами также ветеран Отечественной войны, герой Абхазии Аслан Кубахья. Добрый день. Спасибо вам большое, что согласились на совместную беседу. Ибрагим сделал некий такой серьезный шаг, который не очень обрадовал нас. Я попробовала с ним пообщаться. Ибрагим, ты, наверное, это помнишь. Я, честно говоря, даже и не раскрыла, что я хотела сказать и так далее. Ты очень быстро мне сказал о том, что абхазская тема для тебя закрыта. Но все это время, которое прошло, и время, в котором мы не общались, абхазская тема все время звучит. И я думаю, что в твоей деятельности абхазская тема занимает достаточно серьезное место. Просто игнорировать это, я считаю, что было бы неправильно. Если в наших отношениях есть сложности, все же лучше вот с глазу на глаз нам говорить об этом, общаться. И, может быть, на самом деле мы найдем какое-то взаимопонимание. Во время войны, я помню, Ибрагим человек абсолютно без комплексов. Меня для начала это даже удивилось, без амбиций и так далее. Он сказал о том, что поскольку он считался хорошим командиром, был на самом деле на очень хорошем счету и так далее, я брала у него интервью, и в интервью он сказал, что я всего лишь конюх. И это было сказано без комплексов и гордо. Мне это очень понравилось. Понятно, что о кабардинской породе лошадей, вот, которым ты занимаешься, у тебя своя ферма уже давно, этим не гордиться невозможно, это все понятно, и, может быть, мы разговор начнем именно с этого. Тогда мне казалось, что это было для тебя увлечением. Скажи, пожалуйста, это увлечение сохранилось или увлечение переросло в бизнес? Как у тебя дела вот со своей фермой, которая занимала тогда, и, может быть, и сейчас важное место в твоей жизни? Я приветствую всех, кто меня видит и слышит. Ну, что касается закрытой абхазской темы, я, честно говоря, с этим не согласен. Абхазия в корне перевернула всю мою жизнь. Это моя молодость, моя судьба, поэтому закрыть ее практически невозможно. Я тот же конюх, тот же романтик, тот же националист. Вот. И за эти годы я практически не поменялся, разве что стал, ну, немного постарел. А так, я при тех же принципах, при тех же идеалах, ничего я не поменял. Многие из моих друзей стали там, ну не знаю, другими людьми, кто-то бороду отрастил, голову сбрил, какие-то другие принципы. Но я такой же, при тех же принципах и занимаюсь тем же делом. Ну, коневодство, я конезаводчик, коневодство у меня последние 30 лет, это не просто увлечение, это моя профессиональная работа, это мое занятие. Я по сегодняшний день занимаюсь конезаводчеством. Очень тяжело по той причине, что коневодство это не бизнес, это этнический проект. К сожалению, кабардинская порода лошадей здесь в цене тогда, когда наши доблестные кабардинцы сидят за столом, они любят об этом говорить, любят вспоминать, а вот
что-то сделать для развития коневодства, купить одного коня, накормить, до сих пор было большой проблемой. Последние 5 лет, скажу откровенно, нас очень это радует, молодежь очень увлеклась верховой ездой. У нас появились целый ряд конезаводчиков, которые профессионально и очень хорошо этим занимаются. И ситуация в корне изменилась. К сожалению, моя ферма как стояла, так и стоит. А слухи о том, что обанкротился, так говорил Ибрагим Яганов, ты не подтверждаешь? Ферма у Нет, тебя в нормальном состоянии, да? никогда я не думал о банкротстве. У меня целенаправленно отжали 50 гектаров пашни, которая была рядом с конюшней. У меня отсудили конюшню, я ее второй раз выкупил на аукционе. Моя конюшня и мой род занятия всегда было у меня слабым местом. Это я в Абхазии, скажем так, типа героя. А здесь я экстремист, сепаратист, человек, которому нельзя особо доверять. К сожалению, вот этот волчий билет, с которым мы вернулись из Абхазии, до сих пор особо нам не дает развиваться. Мы живем очень тяжело, трудно, но мы живем свободно. Свобода – это вещь, которую я не применяю ни на какие блага, которые нам предлагали после того, как мы вернулись из Абхазии. Нам особо не доверяли тогда, не доверяют особо и сейчас. То, что иногда говорят о абхазских добровольцах с восхищением, это все проформация. К нам власти всегда относились и по сегодняшний день относятся с недоверием. Вы, наверное, помните, в Америке был вьетнамский синдром, потом в России был афганский синдром. И чтобы не было аналогичного абхазского синдрома, местная власть, особенно федеральная, ну и, конечно же, и регионально, сделала все, чтобы решить очень быстро с нами вопрос. И мы, к сожалению, до сих пор с этим живем. Вот скажи, пожалуйста, вот 14 августа ты вспоминаешь этот день, и 15 августа и 30 сентября, что это значит для тебя? Ты вспоминаешь, у тебя какие-то определенные действия в этот день, или просто вот жизнь продолжается, ты занимаешься своими делами? Эти даты для тебя имеют определенную ценность сегодня? Эти даты для меня особенные. Это вот как раз вот этот год, примерно год, который Ирина, ты сейчас назвала, это были для моей жизни самыми знаменательными. В смысле? Я стал мужчиной, скажем так, по нашим горским обычаям. Я потомок княжеского рода, я абазин с абхазскими корнями, живущий в Кабарде. И те события, которые тогда произошли, это были, в общем, события, которые проходили на моей родине, и я в первую очередь защищал свою честь и свое достоинство. И я думаю, что и мои друзья, мы защитили с достоинством свою честь и достоинство. Очень часто нам говорят спасибо, что вы нам помогли. Я думаю, это некорректное выражение. Мы не просто хотели помочь или спасти абхазов. Мы в первую очередь защищали свою честь и свое достоинство. И что касается военного периода, многие пытаются как-то преподнести, что я от этого отказался, от этого отрекаюсь. Это неправда, это прямая ложь и провокация. Это знаменательные годы моей молодости. И я думаю, и мои дети, мы будем всю жизнь этим гордиться. Скажи, пожалуйста, 30 сентября ты как отмечаешь? Ты встречаешься с ребятами, куда-то выходите, на площади добровольцев или где-то? Ты с ребятами вот в этот день?
Откровенно говоря, всякого рода политические интриги очень сильно нас разделили. Многих уже нет, многие живут в дальних селах, они просто элементарно не могут приехать. Мы определенный круг моих близких друзей, с кем я живу в Нальчике, и мы разделяем свои взгляды, мы обязательно встречаемся. Откровенно скажу, памятник, который поставили в городе Нальчике на площади Абхазии, нам очень не нравится. И мы редко туда ходим, только тогда, когда приезжают гости из Абхазии. Они любят туда ходить, потому что площадь называется площадью Абхазии. И мы любим это место, но этот памятник, к сожалению, режет наши глаза. Но мы обязательно собираемся, вспоминаем своих друзей, погибших. И для нас эти даты являются знаменательными. Ты очень часто произносишь слово «свобода», и я даже удивилась, что сегодня ты сказал о том, что мы живем свободно, потому что ты в интервью часто, я дальше об этом буду более конкретно, наверное, говоришь о том, что вот Абхазия не свободна, Абхазия абсолютно зависима и так далее. Вот, и поэтому вот хотелось бы узнать, как это произошло, что после 2008 года, когда, значит, начались определенные новые какие-то встречи в твоей жизни, ты познакомился даже с Саакашвили и в своих интервью очень восторженно, можно сказать, говоришь о нем. Как все это начиналось, как это случилось, как началась твоя история с Грузией, которая в какой-то степени, просто без обид, я очень много сейчас думаю не только о тебе. Мне кажется, что я всегда смогу с тобой найти общий язык, но нас ведь слушают и здесь, и я думаю, что потом в интернете очень многие будут анализировать, критиковать или поддерживать то, что мы сейчас говорим. Но как бы закончилось, хотя вот то, что ты сейчас, вот в первой части нашей презентации, то, что говоришь, пока я думаю, что у меня какой-то оптимизм появился, но такое ощущение, что затем началась твоя история с Грузией. Вот скажи, пожалуйста, если даже с моей формулировкой не согласен, ты можешь говорить, что это не так. Вот как все это произошло, как это все началось, как ты оказался в Вашингтоне и в каком формате произошло твое знакомство с Саакашвили, который только-только накануне затеял войну против нашего братского юго-осетинского народа, и который планировал операцию «План «Чистое поле» против Абхазии». С моей точки зрения, «Чистое поле», которое он планировал в 2008 году в Абхазии, это продолжение того, что говорил Каркарашвили. А слова Каркарашвили ты прекрасно знаешь, и что означает «чистое поле», тем более ты прекрасно понимаешь. Скажи, пожалуйста, с чего все-таки началось? Просто так, ведь, видимо, случайно тоже ничего не бывает? Или это было случайно? Ничего случайно не бывает. Год, который ты называешь 2008, он совершенно некорректный. Первые контакты у нас начались аж в 1994 году. Я встретил небольшую делегацию из Грузии, которые хотели приехать и поговорить. Приехали два человека. Я думаю, вы их даже знаете. Один был Мамука Майсурадзе, известный, он еще потом несколько раз даже в средствах массовой информации проскакивали. К сожалению, фамилию второго не помню, его звали Адам. Очень интересные ребята были, они сухумские. Оба были членами, один был членом молодежного комитета правительства Абхазии в изгнании, а второй, в общем, молодежного комитета, в общем, правительства Грузии. Мне было очень интересно пообщаться, поговорить с ними, что, к чему, как. Знаете, мы, скажем так, в традиции черкесов всегда было с уважением относиться даже к своему врагу и противнику. А тогда мы их действительно так и считали.
Мы тогда приняли решение общее, что пока Абхазия не будет государством и Грузия не признает независимость Абхазии, никаких контактов и таких с Грузией не будет. Мы приняли их, они приехали, 3 дня были у нас в Нальчике, мы с ними разговаривали долго, интересные темы были затронуты. Потом мы их даже отпустили в город, в Нальчик, чтобы они сами без нас походили, послушали, посмотрели. Но когда я сказала 2008, я, кстати, не оговорилась, и я подчеркнула, что речь идет о знакомстве и встрече с Саакашвили. Именно с этого времени я вижу начало таких тесных контактов. Нет, не с этого времени. Не надо привязывать меня к событиям 2008 года. Я никакого отношения к этим событиям не имел и нигде никак не принимал участие. Не о войне речь идет. Наши отношения начались в 2012 году. В 2012 году, вы помните, было создано движение «Но Сочи». Ну, я как-то по возрасту и по статусу как-то получилось, что я возглавил это, в общем, движение здесь, в Кабардино-Балкарии. И когда мы занимались этими вопросами, у нас возникло очень много проблем, в том числе и с Абхазией. Мы попытались использовать этот момент, чтобы традиция, которая уже установилась в мире, а мы знаем, что в тех местах, где традиционно проводят Олимпийские игры, пытаются решить некоторые этнические проблемы местного населения. И используя этот момент, мы пытались как-то получить от федерального российского правительства закон о репатриации для своих соотечественников, живущих за границей. Очень сильно нам в этом деле в то время помогал Шевченко, Максим Шевченко, который тогда был в Общественной палате, возглавлял комиссию по Северному Кавказу. 3 конференции по черкесскому вопросу были проведены в Москве. Он даже нашел средства, чтобы нас пригласить, чтобы мы несколько дней побыли в Москве. Дело было серьезно продвинуто. Черкесов приняли как соотечественников. Была встреча Международной черкесской ассоциации в Государственной Думе. И по закону о соотечественниках даже мы начали обсуждать условия возвращения черкесов на историческую родину. Заметьте, это было до Сирийской войны. Но несколько пункты закона о соотечественниках нас не устраивали. Например, был пункт, что соискатель должен сдать экзамен по русскому языку. Мы внесли предложение не по русскому языку, не только, а по одному из государственных языков коренных народов Российской Федерации. Но это не было принято. Возникли проблемы, как-то мы продвигались, и вдруг, как гром среди ясного неба, прозвучало одно предложение. Денис Чичхал на одной из конференций в ГИМО. Какое отношение черкесы имеют к Красной Поляне? Это абхазская земля. Ну, это было у нас, знаете, это был, ну, я даже, будет не преувеличением, как нож в спину. Это нас очень удивило. Мы думали, что имеем отношение не только к Красной Поляне, но и ко всей Абхазии. И мы это доказали своей кровью и потом. И вот такое выражение, оно очень сильно нас покоробило. Я, честно говоря, тогда всем ребятам дал команду не реагировать по той причине, что как раз нужно было, чтобы этот вопрос был раскручен. Действительно, наша черкесская сторона не стала реагировать на это, но абхазская начала этот вопрос раскручивать и дальше. Да, конечно, Красная Поляна – это абхазская земля, мои предки, в общем, оттуда. И в этот момент у нас началось, в общем, бурление. Собрались
тамады Адыгахас, Адыгеи, Краснодарского края, Армавира, Карачаева, Черкесии. Это был Арамби Хапай, Черкесов Мухаммед и некоторые, ну, они были старшими. Они собрались и поехали в Абхазию. Встретились с президентом Багапш, поговорили. Ну, Багапш был всегда очень воспитан и интеллигентен. Он с ними очень хорошо поговорил. Да, он их обнадежил. Вот. Они уехали, вернулись. Все они живы. Если кому-то вызывает сомнения мои слова, это все можно проверить, и у них же это, в общем, спросить. Дело в том, что историей должны заниматься историки. Я так вот считаю. Потом, что мы вообще делим? Извините меня, про Садзов, про Красную Поляну и про прочее, лучше, чем это написал Шалва Денисович Иналпа, Ибрагим, мы с тобой не сможем. И поэтому в научном плане, в научном контексте этим должны заниматься люди, но из этого делать политику и разделять наш народ. Я не об этом сегодня хочу говорить. Мы, может быть, к этому вернемся. Может быть, из-за того, что нормального диалога в этом плане не состоялось, теперь уже в фонде Кавказа есть люди, которые занимаются этими вопросами и переписывают нашу историю, адыгскую историю, абхазо-адыгскую историю и так далее. Я не об этом. В 2009 году, вот еще раз вот напоминаю тебе, насколько я знаю, ты познакомился с Саакашвили, это было в Вашингтоне или в Нью-Йорке. Не так это было? Вот очень важно, это 9-й год или какой? Ничего с неба не падает, просто так ничего не происходит. Мы всегда делаем выводы из тех событий, Скажи, которые пожалуйста, происходят. вот из чувства мести произошло сближение с Саакашвили, что ли? И еще, ты говорил о том, что после твоего интервью из Абхазии было очень много негативного высказано против тебя и прочее. Скажи, пожалуйста, более детально, кто? Власть высказалась против тебя, против твоих взглядов, позиций и так далее, общественность, ветераны войны и так далее. С Асланом Алексеевичем у вас были после этого какие-то разговоры по телефону или там, не знаю, в Фейсбуке, в соцсетях и так далее? Кто негативно высказался и что тебе высказывали? Все, что Ибрагим сказал, я это слышал. И слышал неоднократно. Я это все понимаю. Я тогда при встречах и на круглом столе, и при личной встрече я ему говорил: Ибрагим, цели и задачи ваши мне ясны и понятны. Вы можете искать, использовать любые методы в Москве, в Европе, в Америке, в Тбилиси, где хотите. Это ваше право, законное право. Я вообще категорически против того, что вот там огульные обвинения в адрес Ибрагима, там как бы позицию свою он по войне высказал, а все, что связано послевоенного периода и вот контактов с определенной страной, я абсолютно его не упрекаю в этом. Но там ему удалось там с грузинским парламентом отработать. Меня беспокоит, я это ему говорил. Он мне неоднократно тоже говорил, что эта тема в этом русле больше развиваться не будет. Понимаете, если бы Ибрагим на грузинской площадке или, часто говоря, в Абхазии только видит негатив, а проблемы в Абхазии действительно есть. И очень много проблем. Но даже это, я могу честно сказать и по-братски, Ибрагим, это даже не сколько негатива, а сколько черного пиара в адрес Абхазии. Я понимаю, чем занимаются наши соседи заингурские. Мы видим. Вообще можно говорить об Абхазии, когда ты постоянно живешь в Абхазии. Я вот, честно говоря, я с большой любовью и уважением отношусь к братскому адыгскому народу, но я сегодня плохо себе представляю, что происходит в Начке. Даже если кто-то мне что-то расскажет, я не могу суждения иметь по проблемам Кабардино-Балкарии, потому что это надо на себе прочувствовать. Но у Ибрагима часто, к большому сожалению, часто происходит, что он дает оценку вообще жизнедеятельности целого государства. То мы там где-то правильно делаем, где-то мы неправильно делаем, и вообще в основном неправильно живем после 2008 года, как вы заметили, Ирина Шопова. Вот. Но дальше, наверное, поговорим. Но вокруг этого, ну, это понятно. Ну, слушайте, люди уже давно общаются, контактируют. Это уже не секрет.
И он это открыто говорит, что зачем мы его должны допрашивать, как это в Европе или в Америке. Я уверен, что первые контакты у него были вообще в Грузии, потому что он часто там бывал, он этого не скрывал, он встречался со многими представителями грузинской власти. Не обязательно всегда это афишировалось. В Госдепартаменте там уже была, наверное, очередная встреча. Это уже не имеет никакого значения, это была первая или пятая или десятая встреча. Эти контакты есть. Но я вот был просто удивлен по Красной Поляне. Понимаете, о чем мы спорим? О чем мы спорим? Кто-то нам Красную Поляну собирается вернуть? Или абхазам и адыгам? Я тогда этой молодежи, которая в интернете билась, хочу закончить. Которые в интернете с абхазской, с адыгской стороны, там, не без помощи определенных спецслужб, сопредельных государств, понимаете, друг на друга чуть ли там шашками махались. В интернете шашками махаться это проще простого. Я им тогда сказал, вы что делите, ребята? Кто-то вам его отдал? Вам не надо его делить. Какой-то историк, поэт, уважаемый, сказал какую-то там вещь. Это не позиция абхазской науки, как Ирина Шотовна сказала. Это не позиция абхазского государства. Мало чего кто что говорит. Мало чего даже Аслан говорит или Ибрагим говорит. По Аслану и Ибрагиму нельзя судить об адыгском и об абхазском народе. Я к этим вещам так отношусь. Моя позиция такова. Я извиняюсь, что как-то Нет, все. влез. Я просто хочу задать несколько вопросов, и я хочу, чтобы ответы прозвучали именно из уст Ибрагима. Почему для меня это важно? Вот скажите, вы можете ответить мне на вопрос, что нужно грузинам от адыгов? Ты говоришь в интервью о том, что Грузия проводит продуманную демократическую северокавказскую политику, то есть политику по отношению к северокавказским республикам. Что нужно Грузии? Я думаю, что ты это понимаешь. Что нужно, например, от адыгов? Северный Кавказ, он многоликий. Вот от адыгов, от черкесов. Что нужно Грузии? Или же в дополнение, что нужно, скажем, тебе, Ибрагиму Яганову, патриоту своего народа, своей страны, что нужно тебе, патриоту черкесскому, и что нужно грузинам от адыгов? У вас совпадают интересы? Конечно, совпадают. То есть? Я бы вообще начал бы с того, что действительно Грузия проводит плановую, разномерную, продуманную политику в отношении черкесов. Чего невозможно сказать об Абхазии. После военного периода, я помню, была очень серьезная разномеренная политика перед войной, когда сюда приезжали делегации, встречались. Я в 1989 году смотрел телевизор и не мог понять, что там грузины не могут поделить. А потом приехал Даурт Зантария, Чичхал, Валера, и мы увидели братьев, мы увидели народ родственный, в общем, с которым нам необходимо жить дальше. После военного периода уже, к сожалению, особо никакой политики уже не было. И вот здесь как-то говорит... как ты говоришь, Грузия протянула руку. Какую руку она протянула? О чем речь идет? Ирина, я прошу, нет, не перебивайте честно, хорошо, ладно, руку? все. Это ваши слова, это не мои слова. Нет, честно, это рука? Из твоего интервью. Это из твоего интервью. Из твоего интервью. В Грузии действительно идет равномерная политика. Грузия хочет наладить дружеские отношения не только с черкесами, но и со всеми северокавказскими народами. К сожалению, это не проглядывается в Абхазии. В Ишерах во время войны мы мечтали о том, что Абхазия станет островком свободы, государством, площадкой, где мы сможем решать некоторые свои этнические проблемы. Мы мечтали, что Абхазия станет воротами в мир для нас. У нас есть
жестко контролируемая форточка, скажем так, в России, но мы хотели, в общем, более серьезную площадку для решения своих проблем. К сожалению, этого не случилось. И как бы это банально и странно не выглядело, эту площадку нам предложили грузины. Откровенно говоря, мы не просто хотели Но ты этим можешь воспользоваться, ответить мы на мой хотим вопрос. закончить эту войну. Мы хотим закончить эту войну. Ну, В мире все знаешь, войны это лозунг. рано или поздно заканчиваются. Ибрагим, я вообще по профессии преподаватель, Видите, поэтому требую обоснованности. Скажи, пожалуйста, все же, опять возвращаемся, какую площадку? Скажи, что нужно Грузии на Северном Кавказе? Чего она там ищет? Как ты думаешь, если ты анализируешь это все? Трудно ответить на этот вопрос, правда же? Хотя я знаю очень хороший ответ на этот вопрос. Скажи, пожалуйста, а вот твоя цель какая? Твоя? Вот о чем ты мечтаешь? Вот твоя цель какая? Вот мне интересно, патриот, да, ты говоришь националист, ты умеешь говорить открыто, хорошо, но в чем это твой национализм и патриотизм? Вообще хочется знать, чего хочешь ты, вот как Ибрагим Яганов. Я хочу двигаться вперед. Я не хочу жить одним прошлым. Война в моей жизни занимает очень большое место. Ну вот это но я движение хочу вперед закрыть. Куда? Ирина, не перебивай, пожалуйста. Раз задала вопрос, слушай. Хорошо. Я хочу закрыть эту страницу в своей жизни, идти дальше. В Грузии мы увидели настоящее правовое государство, где работает закон, чего, к сожалению, мы не видим в Абхазии. В Грузии я вижу очень много всего, Ибрагим, чему можно ты учиться. хочешь сказать, что в России не работает закон, и вы ищете закон? Скажу. Ирина, не перебивай. Я понимаю, что вам очень не нравится, что я говорю, но вам придется это выслушать, потому что вы задали вопрос. Абсолютно, Ирина, я не боюсь. Ибрагим, одну минутку, Ибрагим. Ирина, я убедительно прошу, действительно, давайте мы, Ибрагим скажет, а потом как-то я попытаюсь им что-то сказать. Но давайте не будем перебивать. Он действительно нервничает, и Ирина наша сестра. Нет, я спокоен, но... Дайте договорить. Он все равно ко мне хорошо вам это относится. все не нравится, но вы задали вопрос. Я абсолютно спокойно тебя слушаю. Мне многое не нравится, что ты делаешь, но это ни о чем не говорит. Давай, Ибрагим, продолжайте, пожалуйста, хорошо. Я скажу откровенно, многому в мере своих возможностей попробовал поучиться у Саакашвили. Там есть чему поучиться в грузинской государственности. Они построили настоящее правовое государство, где работает закон. К сожалению, в Абхазии этого нету. И мне нечему учиться во всем том, что происходит в Абхазии. К сожалению, нам очень не нравится, что за 30 лет нету государства, нету свободы, нету экономики. Это наше видение. Я понимаю, что вы на это смотрите совсем по-другому, но я вижу вот это. Те понятия, те вопросы, которые мы видим в Абхазии, нас очень удручают. Я понимаю, есть у вас талант, есть некоторые люди, которые могут легко залезть в форточку и, не разбудив отдыхающего, вытянуть у него из-под подушки сотовый телефон и кошелек. Это тоже талант, но я не хочу этому учиться. Вопросы коррупции. К моему великому сожалению, я вот смотрю, что происходит в Абхазии. Периодически власть меняется, оппозиция приходит к власти, потом обратно с хорошим темпом они меняют друг друга, но ситуация стабильно ухудшается, ничего не улучшается. Хотя обе стороны, я их в принципе знаю, все на одно лицо, все одинаково думают. Власть меняется, но ситуация только в худшую сторону, в общем, меняется. Это нас поражает. И нам, к сожалению, учиться
учиться вот в этих событиях нечему. Никаких переворотов, никаких захватов власти мы здесь не планируем. У нас сильное государство, к сожалению. Ибрагим, если ты современную историю Грузии знаешь хорошо, и стреляют друг друга там, и гражданская война была не раз, там, к счастью нашему, да, у нас свои издержки развития, но оказавшись на грани пропасти, мы всегда выпрямляемся и правильно идем вперед. Это издержки нашего развития. Как в Грузии, мы друг друга в Абхазии не убиваем в гражданской войне. И поэтому есть что сравнить можно. Если тебе нравятся реформы Саакашвили, это абсолютно другой вопрос. Мы реформы не обсуждаем, но это на самом деле интересно. Но не об этом речь сейчас вот идет. Пожалуйста, Аслан, вы выскажитесь, потому что услышали. Можно? Одну минутку. Нет, ну дайте я доскажу хотя бы мысль до конца доведу, потом. Хорошо, Можете, давай, перебивайте на полслова и хотите меня... Одну минутку, Ирина, дайте одну минутку. Я уже целый час сижу. Ибрагим, вот это все, что ты говоришь, можно открыть и забить Ибрагима Яганова его в 10 местах. Ты одно и то же, это уже десяток раз повторял. Просто мы это все знаем, ты Ибрагим. Это первый раз говоришь. Это вообще мне показалось, что понимаешь, это заучено. Я почему останавливаю? То, что можно даже не продолжать, открыть интернет, где это уже запрограммировано, это уже десятки раз тобой сказано, слово в слово. Абсолютно ничего не поменяв. Меня это шокировало. Это раз. А второе, время идет. Абхазия меняется. У нас миллион проблем. Никогда никто не говорил, что в Абхазии все хорошо. У нас действительно большие проблемы, но Абхазия не стоит на месте. Абхазия не катится назад. И потом, я тебе еще в начале беседы я сказал, я сидя в Абхазии, не могу знать, какие проблемы в Кабардино-Балкарии, как они решаются. Из года в год повторять, что одни меняют друг друга, коррупция продолжается, это продолжается, это мы, понимаете, это мы знаем. Я другое больше скажу, что сегодня Абхазия 2/3 своего бюджета из собственных средств. Да, нам помогали, помогают. А что, Грузии не помогают? В сотни раз больше помогают. Но насколько качественно исполняется бюджет, это уже другой вопрос. Это вопрос правоохранителей. Да, есть преступность. Что вы у отдыхающего там кошелек украли, я этому не хочу учиться. Да этому 99% населения Абхазии тоже не хочет учиться. Но есть такие негодяи. Но они сидят в тюрьме, многие из них, и будут сидеть не сегодня, так завтра попадутся. Эти проблемы есть. Но это, понимаете, преподносить, что вся Абхазия в этом состоянии находится, это больше, чем ложь и некрасиво со стороны человека, который Абхазию не просто так знает, а знает изнутри. Что про Абхазию говорить, надо в Абхазию приезжать, в Абхазии смотреть, что происходит. У нас, я из той категории людей, которые боюсь свое слово сказать. И, кстати, между прочим, там кто-то там о свободе говорил. Больше, чем свободную страну, чем Абхазия, я не знаю. Наверное, единственная страна в мире, где каждый имеет право говорить то, что он хочет. Браво, слава согласна. Богу. И слава согласна, Богу, да. никто никого не убивает. Никто никого не убивает. Никто, еще раз повторяю, и тот же хваленый Саакашвили, если верить тем же грузинским средствам массовой информации, он такие реформы об колено провел сталинскими методами. Какой в Абхазии? Если кто-то захочет даже провести, у него не получится. Его народ на вилы поднимет. Так что я не об этом говорю, Ибрагим. Вот эти все, понимаешь, неоднократно озвученные тобою слова, они, понимаете, они фактами должны подвергаться. Они вот так, понимаете, вот с ненавистью все время бить этот народ. Этот народ не заслужил, чтобы так его били. И второе, понимаете, если я буду говорить то же самое про Абхазию, что ты говоришь, да меня там, понимаешь, с цветами будут встречать и побольше. Такого нельзя, понимаешь, так говорить про Абхазию, если она тебе родная. Понимаете, это нравится грузинскому обществу, это нравится грузинскому зрителю. Это мы понимаем. Мы это все тоже слышим. Мы же не дурачки, мы в большой политике, я немножко, наверное, в большой политике не один год был. И я понимаю все эти политические игры, все эти разговоры.
Это большая политика, где может быть, да вы понимаете, да великий Владислав и то путался, понимаешь, вот в этих больших делах. Но все равно мы пошли по этому пути. Кому-то это нравится, кому-то не нравится. Абхазия – это признанное государство. Мы от этого никогда не отступимся. Понимаете, мы никогда, мы лучше погибнем, но никогда ни в состав Грузии, ни в состав Российской Федерации Абхазия никогда не зайдет. Это исключается. Это не тема для обсуждения. Это надо быть таким сумасшедшим человеком, чтобы об колено сломать абхазскую конституцию. Я хотел бы посмотреть такого героя, который это сумеет сделать. Тогда ему не жить в Абхазии. Какому руководителю? И кто бы как там ни говорил, что над нами давлеют. Да, у нас есть стратегический партнер. Четко его права, обязанности на нашей территории прописаны. Но наши внутренние вопросы мы всегда решали сами. Плохо порой, может быть, решали, но решали сами и никому никогда не позволяли это делать. Когда мы это позволим другому это делать, мы закончим очень быстро. Мы это хорошо знаем. Это наша боль, все вот эти передряги, но через это, понимаете, мы тоже молодое государство, не все сразу делается, не учимся. Но, слава богу, мы четко понимаем красные линии, которые никогда нельзя переходить. Тогда просто не будет Абхазии. Вот моя позиция. Спасибо. А так, братскому адыгскому народу, я еще раз говорю, Ибрагим, я тебе десяток раз это говорил, и сейчас это пойдет в эфир, да, любой ваш путь будет для нас понятный. Но я, Аслан Колбахи, буду негодяем тогда, когда где бы это ни было, на какой бы площадке это ни было, если я грязью буду поливать братский адыгский народ. Это для меня табу. Для любого нормального абхаза на это табу. Кто говорит, кто грязью поливает адыгский народ со стороны абхаза, он не абхаз, он просто подлец. Ему руку подавать нельзя. Вот этого делать никогда не надо. А все остальное, там, что вы добиваетесь и по этому пути пошли, если вы считаете, что это правильный путь, я вам искренне желаю удачи. Ну, Ибрагим, ты все-таки, наверное, понимаешь, что если бы речь шла бы не о тебе, а вот о другом человеке, который не имел бы такого имени именно в нашей войне, там, в Абхазии, в нашем народе, и не только у нас через Абхазскую войну, и на Северном Кавказе, может быть, особенно не стали бы обращать вот на то, что ты вот в последнее время говоришь. Но я вот думала, что другие ребята почему-то, а не ты, так получилось, так сложилось, да, сегодня абсолютно параллельно занимаются очень серьезными вещами, которые сближают наши народы. Я вчера весь вечер пыталась, например, связаться по телефону с Роином Агарба, с Баталом Джопуа, с которым, кстати говоря, ты с удовольствием пообщался бы. Они как раз-таки вчера были в пути, ехали в Майкоп и готовят там экспозицию. Они занимаются галерой, которая построена, ты, наверное, слышал, вот для Абхазии и так далее. И они именно с адыгскими ребятами, с адыгейцами, они все это вот как-то вместе обсуждают и прочее, прочее. То есть вот такая работа идет. И еще, что касается свободы, о которой ты говоришь, что Абхазия абсолютно не свободна. Сейчас, если я буду говорить, что мы во всех особенно больших и серьезных делах абсолютно независимы, скажут, что вот Ира тоже научилась врать. Конечно, нет, у нас есть проблемы, и ты прекрасно понимаешь, что многие проблемы мы не озвучиваем, и ты не можешь озвучить, и ты от нас тоже не требуешь, чтобы мы это озвучили, и понимаешь, что это может быть не в наших силах многие серьезные вещи решать, но тем не менее, что касается свободы, демократии и так далее, многие ребята, добровольцы, наши друзья, когда переходят границу, приезжают сюда, они говорят: переехали ПСО, и вот мы задышали, вот такая тут свобода. Свободы у нас в этом плане, конечно, хватает. И, конечно, в решении больших каких-то глобальных вопросов и так далее, конечно, у нас есть определенные трудности. Если бы у нас трудностей не было бы, может быть,
быть, в нашем взаимодействии тоже вот эти бреши не появились бы, и, может быть, не произошло бы того, что произошло. Если я задаю вопросы тебе, просто вот я вижу, вот насколько серьезно ты сейчас вот слушаешь. У Ибрагима есть вот... Аслан Алексеевич, такая черта очень хорошая, он очень самокритичен, и он ругает кабардинцев за это, за другое, за третье, за десятое и так далее. То есть он не тот человек, который пытается идеализировать свой народ, этот замечательный, талантливый народ, но в то же время он находит такие черты, которые считает он вредными, ненужными и так далее, он об этом открыто говорит. И когда почти то же самое, но, к сожалению, вот с этой грузинской историей у нас не получается, он начинает критиковать нас и критиковать немножко безапелляционно, это делает нам очень, это неприятно, это больно, ты ждешь критики, но немножко других эмоций ждешь, других слов. Я задала бы тебе еще один вопрос, не очень, кстати говоря, приятный, но опять же, пожалуйста, я знаю, что ты настоящий мужчина и обижаться на меня не будешь. Вот представь себе, если бы не твоя вот эта замечательная биография, вот скажем, ветеран Абхазской войны, командир, который прославился, командиры были разные, но ты был очень жестким, очень таким сильным командиром, требователем. Я это помню очень хорошо, в какой дисциплине ты всех ребят держал и так далее. Если бы ты не был бы привязан к этой абхазской истории, не был бы частью этой абхазской истории и так далее, скажи, пожалуйста, с тобой вот так активно и заинтересованно общались бы в Тбилиси? Аслан, да, ты прав. Ты несколько раз даже слышал от меня все эти слова по той причине, что я стою все эти годы на одних и тех же позициях. Не меняю, хвостом не виляю, не пытаюсь это использовать, чтобы где-то что-то заработать или еще что-нибудь. Стою жестко на этих позициях. Что касается вопросов по Кабарде, действительно ты не можешь знать все, что здесь происходит изнутри, и не только три. Мало кто интересуется тем, что происходит в Кабарде. Может быть, где-то на частном уровне. Но мы интересуемся всем, что происходит в Абхазии. Мы болеем душой, мы отслеживаем, мы пытаемся, мы стремимся к лучшему. Поэтому мы знаем больше, чем вы, больше об Абхазии, чем вы знаете о Кабарде. Что касается Грузии. За всю историю между исторической Кабардой и Грузией никаких проблем не было, кроме Абхазии. И грузины готовы нормально общаться, разговаривать и как-то закрыть этот вопрос. Я еще раз повторюсь, Аслан. Ибрагим, с кем они готовы? Очень непростые были отношения исторические между адыгами, черкесами и Грузией, но пусть об этом на исторических форумах говорят, кстати говоря. И когда ты говоришь, что мы хотим вернуть былые отношения с Грузией, мне непонятно, какие это были былые отношения, такие идеальные, к которым надо возвращаться и восстанавливать. Немножко в истории другое, по истории мы знаем. Да. Я понимаю, ваша история, вам многого непонятно, но нам понятно. Мы хотим двигаться дальше. Я не понял. Один вопрос у меня к тебе. Грузины с кем хотят говорить? С кем хотят говорить? Грузины говорят со всеми северокавказскими народами. В том числе с иностранцами и с черкесами тоже. Я думаю, они готовы говорить. Я очень много разговаривал с Саакашвили по и абхазскому вопросу. Они готовы говорить. Ты, наверное, с президентом Абхазии, что ты... парламентом Абхазии. Ибрагим, минутку. Они готовы говорить с органами государственной власти Абхазии. Они готовы говорить? Можно теперь я скажу? Да? Слушайте тогда. Конечно, давай. Вопрос к правительству Грузии, готовы ли они разговаривать с президентом Абхазии, я не ставил. Но у меня ощущение...
Абхазское государство, Ты меня опять перебиваешь. Государство, Ибрагим, это не вотчина Аслана Кобахи, не Господин Петрова, не Кабашев, Сидора. вы меня опять перебиваете и не даете сказать до конца Хорошо, мысль. все, Асан Алексеевич, дайте ему сказать. Ибрагим, слушаем. Ибрагим, я извиняюсь, я объясняю вам. Надо извиняться, просто дайте мне сказать Хорошо, до конца. договори, потом я свое скажу. Хорошо, извини. Давай, слушаем тебя, Давай. слушаем. Вот это было бы правильно. Но сколько я общался с парламентариями, с министрами, с самим Саакашвили, с народом, все очень благожелательно относятся к Абхазии. Во всех грузинских ресторанах звучат абхазские песни. И вот это всегда располагает. Мне, бывшему добровольцу, воевавшему в Абхазии человеку, признанному парламентом Грузии военным преступником, приехать, появиться в Тбилиси и вот с ними встретиться, это, я думаю, нормальная политика, которую бы надо бы освоить и вам тоже. А что мы видим? Мы видим, что в Абхазии есть совершенно негласный список относительно адыгов. Они не могут получить гражданство. Очень многие хотели бы приехать в Абхазию. Класс Абхазия разделена на две части. До Сухума и после Сухума. После Сухума, я знаю, по имеющейся у меня информации, очень много заброшенных сел. Есть очень много людей, которые хотели бы приехать жить и работать в Абхазии. Но, к сожалению, граждане России адыгской национальности негласно не могут получить. Ибрагим, это не простой вопрос, но ты просто сейчас заводишь людей, которые слушают тебя даже вот в этой студии, вот в этом коллективе, кстати говоря, работают адыги, чтобы ты знал. Вот прямо в этой студии репатрианты из Сирии работают. Это неправда то, что ты говоришь. И не надо возбуждать людей, которые будут слышать нас сейчас, то, что мы тут говорим, что адыгов в Абхазии не принимают и так далее, так далее. Есть определенные процедурные вопросы. Я готов ответить. Я был во власти, слушай. Ибрагим никогда не был во власти, а я был один из тех, как он говорит, который отказывал адыгам. Давайте. Понимаете, там негласно и тому подобное. Это вранье. Ни в какие рамки не лезет. Если это ваши, на грузинской площадке выгодно так красиво говорить об адыгах, что в кавычках я имею в виду, что их в Абхазии там и тому подобное, ошибаетесь. Этого нет и никогда не будет. Все, кто хотел, у нас очень много адыгов живут, которые вообще никогда не воевали в Абхазии. Приехали, купили дома, получили гражданство и живут. Да, надо пройти определенный этап. А не так, как каждый прибежал, да я хочу там по каким-то делам. Купил дом, купил квартиру, начал работать. Многие адыги не только работают, а работают в органах государственной власти, работают в силовых структурах. Это раз. А второе, по грузинам, что вы говорите. Я не говорил, они там любят абхазцев, не абхазцев. Понимаете, Абхазия это не гуляй-поле, территория. Это государство, где есть органы государственной власти, во главе с президентом, с парламентом. Если грузинская сторона готова к миру, им надо искать площадку именно с этими людьми, а не с теми, которые, понимаете, там праздно по Европе ездят там, и тому подобное. Они не могут представлять Абхазию. Аслан Кобахи, сегодня пенсионер, не может себя представлять Абхазию. Даже будучи в органах власти, если я не имел этих полномочий, я не имел права представлять Абхазию. И та страна, которая как бы любит и уважает Абхазию, вам, если обратитесь, если вам очень сильно интересно, благодаря Грузии, сколько детских, спортивных командам было отказано в поездках по всему миру. Именно по жалобе великой, красивой, демократичной страны Грузия, которую вы очень любите и уважаете. Да любите на здоровье, только не надо грязью поливать Абхазию. Любите, я ничего, любви все возрасты покорные. Знаете, вы полюбили Грузию, я вам желаю счастья вместе с ними. Но нельзя эту страну так грязью поливать. Вот у вас там коррупция, это то, это то, это то. Слушай, во всем мире коррупция.
Во многих местах он есть. И если Абхазия это первая страна, где эти проблемы есть, а то, что не надо, понимаете, абхазское общество, больно им слышать, что абхазы там негативно относятся к адыгам там, и тому подобное. Нет, не было еще таких сумасшедших в абхазском органах государственной власти Абхазии, где адыгов не воспринимали как родных людей. И тот адык, который попадал в Абхазию и действительно связывает свою судьбу с Абхазией, он не только получит землю, он получит и гражданство, и паспорт. Но для этого нужны этапы. По этим этапам кто пошел, все получили и прекрасно живут. Жить надо, а не хотеть жить. В Абхазии сложно немножко жить, да. Условия тяжелые, потому что была блокада. Еле-еле вот Абхазия начинает становиться на ноги. Мы будем развиваться. Кто бы как ни хотел. Но Абхазия, понимаете, никогда, вечных войн не бывает. Вы правильно сказали, Ибрагим, ты все это четко правильно сказал. Надо уметь, если ты ответственный человек, надо уметь итоги войны признавать. Итоги войны признавать. А итоги войны признать со стороны Грузии называется признать независимость Абхазии. Других вариантов нет. И то, что, понимаете, вольно трактуете, что вот абхазы никогда там мир не признает за то, что у них в Конституции записан Абхаз. Да, не только в Абхазской Конституции, а в десятке развитых, понимаете, экономически развитых стран мира записано, что президентом может быть только представитель титульной нации. Так было записано и так будет записано. Исторически, и никто его не поменяет, потому что мы были на грани потери не только государства, государственности, а мы его потеряли как государственность, но как народ чуть не исчезли. Так что, кому бы это не нравилось, грузинам и их сегодняшним агитаторам мы от этого пункта Конституции никогда не откажемся. Слава великому Владиславу, который волевым методом это ввел в Конституцию. Это факт. Спасибо, Аслан Алексеевич. Мне очень нравится, как Ибрагим слушает. И это, я думаю, что очень хорошее качество, что он слушает нас. Я его тоже внимательно слушаю. Да, долго. Невзирая на то, что я много чего внимательно. Я не приветствую, я все равно его люблю, потому что этот человек мой брат по крови. Это человек, с которым я смерть делил. Для меня он всегда останется Ибрагим Ягановым. Даже если он будет меня расстраивать, потому что я знаю того молодого красивого парня, да, он правильно говорит, мы уже постарели, эти мозги уже не туда идут. Но я знаю того гордого, красивого кабардинца с абхазскими и абазинскими корнями. Он меня всегда, понимаете, в почете и в уважении. Я его любил и буду любить. Пусть, понимаете, но опять-таки, еще раз говорю, есть вещи, которые никогда ни при каких обстоятельствах не примут. Я такой же, как Ибрагим, ты мой родной человек, такой же абхазский националист, и тот абхазец, который не националист в хорошем смысле этого слова, он для меня тоже плохой абхаз. Все мы националисты. Если бы мы не были бы националистами, мы не выиграли бы войну. С очень большими проблемами, но не удержали бы со всеми этими блокадой, голодным народом. Понимаешь, удержали, понимаете, независимость. Кому бы как это не хотелось, но факт налицо. Абхазское государство есть, дальше будет. И назло всем нашим врагам он будет хорошим государством, маленьким, мобильным, но очень гордым. И каждый адык в этой стране имеет свое место. Только, понимаете, этого надо хотеть. Приехать и здесь и жить. Жить с этим народом, с братским народом. А мы не только брат, мы кровные народы. Мы пытаемся где-то как-то повлиять на ситуацию по той причине, что нам очень больно, в общем, за Абхазию, и мы пытаемся в меру своих возможностей где-то покритиковать, а не поливать грязью. Аслан, я тебя прошу, больше вот это выражение в отношении меня не используй. Это моя к тебе большая просьба. Когда ты говоришь, что новоиспеченные республики и ставишь нас в один ряд с Донецком, Луганском и так далее, это что? Это разве ты не перечеркиваешь даже свой труд, свой собственный труд? Ирина, это не соответствует действительности. Ну, я слушала интервью твое, что с тобой? Никак я Абхазию
с этими украинскими республиками наравне не ставил. И интервью Давайте этот послушай, вопрос. свой собственный интервью послушай, да. Ну, сейчас, ну, я не знаю, блин. Ибрагим, у нас пока получается собираешься с споры. мыслями вот Саакашвили, ты вот заинтересовался его реформами и так далее. Честно говоря, есть реформы его, которыми интересуюсь я и не только я. Многие понимают, что он достаточно сильный реформатор. Это другой вопрос. Но по части абхазской политики и так далее, вот он говорит, и ты его цитируешь, когда он говорит, что наступит время, когда абхазам мы заплатим больше, чем другие, и они к нам вернутся. Это говорит человек об абхазах, и адык, да, черкес его цитирует. Но если бы так сказали бы об адыгах, что больше заплатим, и они вернутся, как будто мы, женщины с пониженной социальной, извините, ответственностью, да, говорит об абхазах, и ты его гордо цитируешь. Это нормально? Это нормально, потому что соответствует действительности. То есть они нас купят, да, вот пройдет время, они нас купят. Это ты сказал, я процитировал то, что он сказал. Как есть процитировал. А выводы ты, в общем, сейчас сама сделала, я таких выводов не делал. Я просто его процитировал. Это были его слова, и я об этом сказал. То есть ты считаешь, что мы купимся? Давайте мы сначала как-то упорядочим, поговорим о наших взаимоотношениях. Мы очень интересуемся всем, что происходит в Абхазии. Это наша боль. Но, к сожалению, ничего такого аналогичного со стороны Абхазии пока нет. По многим вопросам, по многим, в том числе и по добровольцам, по семьям добровольцев, наши взаимоотношения внутренние. Я еще раз повторюсь, Аслан, если Грузия признает Абхазию, это будет для Абхазии трагедией. Надо разговаривать, надо найти какие-то площадки, точки соприкосновения, надо закрыть вопрос с этой войной, ее надо заканчивать. До тех пор, пока эта война не будет закончена, все, что сделано и вся пролитая кровь может остаться бессмысленной. Мы не можем этого допустить, слишком много для этого сделано. А сейчас, чтобы продвигаться дальше, мы должны, в общем, понять, что жить 30 лет этой войной нельзя. Мы видим, что, к сожалению, мы слушали и, по отношению к черкесам. Меня очень удивило, когда Сергей Шамба очень философски высказался в отношении того, что геноцида черкесов не было, русско-кавказской войны не было. Это была война с Россией и Турцией, где пострадали кавказские народы. Уважаемые, можно просто промолчать, хотя бы промолчать, а не высказывать эти свои философские мысли. Олег Домения до недавнего времени, на протяжении нескольких лет, с некой Яной Амелиной доказывал, что черкесского вопроса и геноцида нет. Недавно я слушал его, очень большое беспокойство относительно того, что НАТО продвигается на восток. Это же не простые люди. Сергей Шамба и Олег Домения – это не просто рядовые люди. Это люди, которые представляют Абхазию на разных форумах, разных уровнях, высотах. Можно просто промолчать. Может быть, я вижу, что грузинская сторона ведет себя больше как победитель, а абхазская сторона в этих взаимоотношениях больше как пораженцы. И меня это очень больно, потому что к этим вопросам надо всегда относиться с достоинством. Всегда, во все времена, при всех войнах, кавказцы прежде всего не теряли свое достоинство. И вот всякая истерика, которую я сейчас, в общем, слышу, оскорбления, которые пишут в мой адрес, все это недостойно. Недостойно кавказца, недостойно абхаза, черкеса, всего нашего этноса. В нашем понимании мы единый этнос.
Я очень часто ездил вместе со всем нам известным Константином Озган, ныне покойным, по селам, по разным собраниям. Он приезжал постоянно ко мне в блиндаж, забирал меня, и мы с ним ездили. И он говорил постоянно одно выражение. Мы единый народ, разделенный этими горами. И у нас возникает вопрос, откуда вырастают люди, которые начинают говорить о том, что геноцида черкесов не было. Ибрагим, что ты предлагаешь, пожалуйста? Я предлагаю не просто разговаривать о дружбе и братстве, а общаться теснее. Когда последний раз абхазская делегация была в Кабарде? Сколько раз Анкваб, будучи президентом, сколько раз Хаджимба, будучи президентом, был здесь, в Кабардино-Балкарии? Был ли Бжания в Кабардино-Балкарии вот за этот период? Сколько у нас культурных обменов было? Сколько мы вопросов совместно решили? Какие экономические взаимосвязи появились между Абхазией и Кабардино-Балкарией? Нас прежде всего интересует вот это. Ибрагим, вот, понимаете, ты разговариваешь, извини, понимаешь, кто-то что-то сказал. Если я перед собой ставил бы задачу, какие общественные деятели или научные работники Кабардино-Балкарии или других республик наших братских, кто-то там не так правильно сказал, я бы, понимаешь, обязательно нашел. И про Абхазию, и на стороне грузинов очень много адыгов там выступают и тому подобное. Это их право. Но есть абхазское государство, политика абхазского государства, документы, законы абхазского государства, где ничего подобного нигде нет. Ничего. Отдельные лица могли там, я с тобой согласен, неправильно, некрасиво высказаться. Это я понимаю. Это кому-то, может быть, не нравится. Но я тебя уверяю, и в том числе 2 человека, которые с тобой сегодня общаются, никогда себе не позволят в адрес братского адыгского народа ничего плохого сказать, потому что это неправильно, это не нужно. Это, если, понимаете, это реально. Но наш сегодняшний собеседник Ирина Шотовна, она историк по образованию. Она даст и тебе урок, и мне урок, как надо исторические моменты заканчивать. Когда война заканчивается, надо результаты войны признавать, а не забалтывать его. Не создавать какие-то там непонятные автономные республики в изгнании. Ну и пусть живут они с этими, со своим Абхазией вот в изгнании там. Понимаете, если они хотят, вот те, с кем ты сегодня дружишь, закончить войну, им надо признать итоги войны. А то, что это будет трагедией для Абхазии, оставьте за Абхазией. Никакой трагедии для Абхазии не будет. Рано или поздно Грузия к этому придет. Так кто, когда бы мог подумать, что в 90-е годы, что Россия признает Абхазию? Выдержка. Как бы ни ругали Абхазию, Абхазия выдержала. Голодала, холодала. Мы около 1000 человек только в Гальском районе потеряли за 15 послевоенных лет. Но мы выдержали. Мы ни шагу не отступили. Мы, понимаете, мы все время берем войну год и 2 месяца. Нет, дорогие мои, не год и 2 месяца война шла, а целых 15 лет. И мы в Гальском районе за эти 15 лет потеряли свыше 1000 человек. Наших воинов, это сотрудники милиции, это резервисты, это служащие Министерства обороны и других силовых структур. Знаете, 15 лет шла война. И только в 2008 году, когда Россия признала Абхазию, это вот тогда и закончилась война. Тогда началась, как грузины говорят, оккупация Абхазии. Оказывается, абхазы, они настолько уже заговорили, что абхазы оккупируют собственную страну. Это сумасшествие. Я ничего. Больше дальше продолжать не могу. Ибрагим, единственная просьба. Да, конечно, знаешь, самое главное, что я хотел сказать. Конечно, наше большое упущение, и я надеюсь, что рано или поздно, кому бы это, знаете,
как можно было, понимаете, свертывать представительство Абхазии в Кабардино-Балкарии, в Карачаево-Черкесии, в Адыгее. Понимаете, нельзя было этого делать. Надо его обязательно, понимаете, надо его открывать. Я это говорил много раз. Но это, понимаете, это решение должен принимать глава государства. Понимаете, но у нас там не просто наши братья живут, там еще многие наши граждане живут. Называться будет она консульством или как-то по-другому она будет называться, но его надо открывать. Что культурные, спортивные, экономические все эти связи надо восстанавливать. Но надо об этом приезжать, говорить, садиться, встречаться. Понимаете? А вот упрекать это легче всего. Вот мы два друга боевых. А что мы с тобой сделали для того, чтобы эта площадка заработала? Плохо. Один побежал в Тбилиси, другой побежал в Москву. А в итоге, понимаете, эта площадка пустует. И на этой площадке паразитируют, к большому сожалению, наши заингурские соседи. Это факт. Кому бы это не больно слышать. Потому что вдруг эти люди, которые были сателлитами Российской империи, которые вместе с царской армией убивали наши народы, сегодня они вдруг оказались такими добродетелями, которые признали, видите ли, геноцид. Они первым долгом, они одни из первых на Кавказе несут ответственность за этот геноцид Кавказа. Они одни из первых, кто несет наравне с царской Россией. Потому что все генералы на Кавказе, понимаете, их не были в основном. И где сидел генерал? В Тбилиси. И они что, признали за собой вину? Они только за Российской империей признали, а за собой, за этой нацией. Откуда эта Имеретинская долина, которая называется, так называемая Имеретинская долина? Я уже в историю влез, не хочу. Это Ирина Шотовна будет рассказывать. Много проблем, но которые надо решать. Но не в плане с упрека. Ребята, у нас вот этого нет, вот этого нет. Вот здесь мы откатились назад, а вот здесь нам надо это делать. Но взаимоотношения между Грузией и Абхазией только должно строиться на уровне органов государственной власти Грузии и Абхазии. Никакие другие площадки для меня неприемлемы. И никто не имеет права от имени абхазского народа говорить, как только представители органов государственной власти. Что касается абхазо-адыгских взаимоотношений, с трибуны декларируется одно, а на самом деле все происходит совершенно по-другому, и нас это очень удручает. Я очень коротко на эту тему. Что касается того, чего я хочу в Грузии. В Грузии я вижу демократическое государство, где работает закон. Не только реформы экономические, которые провел Саакашвили. Народ успокоился, народ живет своей жизнью. И я там вижу очень много интересного и перспективы некоторые для своего народа и для себя лично. К сожалению, ничего другого, такого аналогичного, мы в Абхазии, я, например, в Абхазии не вижу. И это меня очень сильно удручает. Но зато в Абхазии ты не увидишь пожилых женщин, которые подаяние просят. А там целые улицы просят подаяние, сидят женщины без работы, без денег и так далее. И вот они вот кормятся с рук чужих людей. Я последний раз, по-моему, если память не изменяет, был в Абхазии на похоронах Алмазбек Чач. К сожалению, некоторые, я здесь у себя на родине, я человек с активной жизненной позицией. Наверное, вы знаете, что веду какую-то и общественную деятельность. Я сейчас здесь практически повязан, и я не выездной, я не могу выехать из Абхазии, из России. Поэтому уже на протяжении последних 5 лет никуда не ездил. Не могу просто ездить, а я бы очень хотел бы и в Грузию поехать, и в Абхазию поехать, особенно в Турцию. Но, к сожалению, не могу. Но я в меру своих возможностей интересуюсь всем, что происходит во всех моих мной названных регионах. Поэтому я пытаюсь быть, в общем, в курсе, в общем, всего этого. И то, что та информация, которая до нас доходит, к сожалению, оно нас особо не располагает.
Я уже буду завершать, и боюсь, что я буду длинноречива. Этого для такого формата тоже, в общем-то, не очень профессионально. Но на кое-что я хочу обратить внимание, поскольку у нас очень много было материала. Один человек, если даже он очень выдающийся политик, поймите, он не может быть выразителем мысли или позиции всего народа. Вот в социологии есть вот такой вот пример, если это уместно сейчас приведу. Ну, какой-то отдыхающий приехал во Францию и сразу же въехал в отель, и его встречала горничная, кучерявая, рыжая, и он сразу же сделал вывод: все француженки рыжие. Понимаете, вот я к чему это иду? У человека есть такая особенность. Если он встретился с одним негативным фактом, он пытается это распространить на весь народ, поэтому это абсолютно неправильно. Тем более, что Ибрагима взгляды, они не могут быть проецированы на мнение всего кабардинского народа. То же самое, что я сегодня говорю в этой студии, то же самое, это не мнение всего абхазского народа. Возможно, что многие зрители будут очень критичны ко мне за то, что я и эмоциональна, и есть такое ощущение, что быстро что-то сказать, но быстро сказать не означает, что я хочу человека, которого считаю братом, загнать в тупик, в угол и так далее. Такого намерения у меня не было. И я говорю, что многие мои друзья, мои соратники считают, естественно, мы неплохо знаем историю, что была Кавказская война, что была страшная депортация, страшное махаджирство, что был геноцид. Но дело в том, что и наш народ, Господи, горстка, все отмечают, что даже четверти абхазов не осталось после той трагедии на территории Абхазии. И мы, конечно, внутренне все понимаем, что многие наши проблемы, которые тяжело решаются или не решаются, источники идут оттуда. Они тогда начались, но дело в том, что все это мы осознаем, но ты сам же говоришь, что надо это заканчивать, надо открывать новую страницу. Что бы мы ни обсуждали, Ибрагим, не хотелось бы, чтобы проблема геноцида решалась именно Грузией, которая не имеет на это вообще морального права. Мы пережили геноцид не только в XIX веке, мы пережили геноцид в течение всего XX века. И люди, которые, не люди, а страна, которая была, в принципе, палачом для абхазского народа, для абхазского языка и так далее, сегодня, собрав свои какие-то ресурсы в Черкесском культурном центре, там нет ни одного черкеса. Правда же, Ибрагим? Ни одного черкеса, скорее всего, там нет. Фонд Кавказа, где занимаются исследованиями, и они начинают возвращать нас и северокавказский, вот наш близко родственный наш регион, возвращать к каким-то старым мифам историческим, от которых отказались. Уже начали говорить заново о том, что между адыгами и грузинами этническое родство, это вообще можно сойти с ума, потому что наука настолько, лингвистика убежала вперед, и сегодня пытаться заморачивать людей вообще, это какой-то кошмар. И не только это, и проблему джиков и все остальное поднимается в этом фонде Кавказа. А я вот слушала твое интервью, ты очень переживал, что этот фонд могут закрыть. Я вам скажу для зрителей, что Черкесский культурный мир, это центр, не мир, а центр, он, кстати говоря, был создан в Тбилиси по указу самого президента. А что касается фонда Кавказа, он существует еще раньше, с 2009 года, финансируется, конечно, извне. Там руководителем является один профессор археолога, и они занимаются фальсификацией нашей истории, абхазской, адыгской, нашей общей истории. И к чему в таком случае? Как я понимаю, стратегия Грузии, которую ты хвалишь, политика Грузии по отношению к Северному Кавказу, заключается она в том, что, с одной стороны, надо абхазов изолировать от Северного Кавказа, от братьев, как это пытались сделать в 18 году, когда возникла у нас общая Горская республика, и второе, конечно, дестабилизировать обстановку в Российской Федерации, это им нужно, я понимаю, тут еще геополитические интересы, противостояние геополитическое. Но при всем этом наше этническое, наше братское единство, если кто-то разрушает, мне кажется, что это либо очень наивный человек, либо такая деятельность
ну не хочу быть жесткой, она просто, она разрушительная, она преступная. Мне кажется, что политика Грузии по отношению к Северному Кавказу – это чистейшая диверсия, прежде всего против Абхазии, а затем против России. Я не говорю про адыгов, которые, кстати говоря, столько сейчас образованных людей, столько культурных людей, столько возможностей ездит и так далее. И существует, конечно, черкесский вопрос. И, наверное, есть элита, которая увидит путь разрешения этого вопроса. Но я не хотела бы, чтобы это делалось на грузинской площадке. Но если, конечно, Ибрагим и еще кто-то считает, что это возможно делать именно через грузинскую площадку, мы запретить это, конечно, не можем, но мы хотели бы себя из этой площадки просто исключить. И в самом конце, вот вопрос обоим моим спикерам. Аслан Алексеевич, вы не жалеете, что пришли сегодня на передачу? Нет, слушайте, вы поймите одно, вот вы разговариваете, я вот смотрю, слушал Ибрагима, мне больно. Мне больно, понимаете, я все прекрасно понимаю, кто такой Ибрагим Яганов. Вот некоторые там молодые в социальных сетях пишут там чуть ли там решить его героя Абхазии там и тому подобное, он-то от гражданства Ни в коем там случае непонятно это как он безобразие, отказался. нет. Как можно такие вещи? Вообще я категорически это не приемлю, я это могу во всеуслышание сказать. Ибрагим Яганов – это история сопротивления нашего народа. Это полевой командир, человек, который действительно очень молодым, но зрелым человеком, четко осознавая, что ему надо было делать, пришел, стал вместе с нами и делил вместе с нами смерть первым долгом, потом и победу. А дальнейшее, опять-таки, я единственное, что не приемлю, говорит Ибрагиму, если Ибрагим желает говорить про Абхазию, надо, я ни разу, кстати, между прочим, Ибрагим мне не звонил и не спрашивал, вот, Аслан, я слышал вот такое, что там у вас в Абхазии происходит, где здесь правда, где неправда, где что. Слушайте, но мы интересуемся. Мы из социальных сетей вот так брать, у Ибрагима очень много друзей в Абхазии, которым он может в любое время позвонить и получить достоверную информацию. Вся беда в том, что то, что Ибрагим говорит, это я должен признать. Это мой друг, это мой брат. Я должен признать. То, что Ибрагим говорит грузинская пропаганда. Это, к большому сожалению, это факт. Это реальность. Но если он считает, что это так надо, пусть дальше продолжает. Но меня это всегда будет обижать. И как обижать будет многих патриотов Абхазии. Недостатков в Абхазии больше, чем надо, к большому сожалению. Но о недостатках, Ирина Шотовна, можно говорить совершенно в другом тоне, и в другом ракурсе, и по-братски, и искренне. Вот можно, понимаешь, приехать сюда, в Абхазию, и здесь говорить. Да, в конце концов, можно и в Кабарде говорить. Но не в Грузию приезжать и там это все говорить. Я этого абсолютно не понимаю. Для меня это главное. Ибрагима я всегда рад видеть. Хоть по скайпу, хоть лично мне позвонит. У меня к нему нет вопросов. Честно говоря, у меня к нему нет вопросов. Это его позиция давно известна. Она мною никак не воспринята. Я его не воспринимаю. Но Ибрагим Яганов для меня очень родной человек, от которого я никогда не откажусь. Спасибо, Аслан Алексеевич. Но все же я думаю, что нами тоже это можно объяснять, можно находить аргументы, почему так произошло и так далее. Упущено с нашей стороны тоже очень много. Упущено. Конечно, Упущений конечно. очень много. И когда начинаешь анализировать, я, конечно, переживаю. Вот Ибрагим сказал очень важные слова вот в интервью, и здесь отчасти он повторил о том, что мы хотели в Абхазии увидеть ворота в мир, и что этого не случилось. Понятно, что это все непросто абсолютно, но я понимаю, что человек, он пассионарный. Если бы он не был бы пассионарным, он не прибежал бы на нашу войну помогать нам. Он бы отсиделся, как многие отсиделись и так далее. Да? Вот. И пассионарный человек, ему всегда вот не хватает вот этой свободы, не хватает воздуха, хочется больше, хочется что-то изменить и так далее. И оказалось, что вот развитие пошло вот в таком направлении. Ирина Шотовна, здесь, если честно признаться перед нашим братом Адыгом,
мы во внутриабхазской борьбе упустили очень много моментов, потому что мы были все заняты каким-то внутриабхазской борьбой, которая просто от многих вопросов нас увело. И нас сегодня правильно в этом упрекают. И это нам надо признать. И чем раньше мы это признаем, тем будет лучше, понимаете, для нас первым долгом и для всего абхазо-адыгского этноса. Я не жалею, что эта встреча состоялась, хотя я знаю, что реакция будет очень-очень разной. Хочу об этом спросить у Ибрагима. Жалеет ли он о том, что вот пришел на этот эфир и после вот стольких холодных лет, скажем, да, в наших взаимоотношениях мы хотя бы по скайпу вот увиделись, но эмоционально поговорили, но все равно мы же свои. Не жалеешь об этом? Нет, ни в коем случае. Любое движение, оно к лучшему. Надо разговаривать, надо обсуждать, надо признавать и ошибки тоже. Поэтому я за любое движение. Поэтому никакого сожаления нет. Я надеюсь, я уверен в этом, что этот разговор еще будет продолжен и в социальных сетях, и мы еще не раз и не два будем обсуждать. Спасибо. Я готов. Это август месяц. Спасибо. Август месяц, дорогой Ибрагим, август месяц. У нас 14 августа – это день памяти всех погибших наших ребят. 15 августа – это день добровольцев. Да. Конечно, мы будем вместе скорбить 14-го, 15-го. Я обязательно это каждый год делаю, в том числе сегодня пользуюсь этим, поздравляю тебя с этим днем, днем добровольцев, днем настоящих добровольцев, настоящих мужчин, настоящих сыновей Кавказа, которые первыми пришли на территорию Абхазии. Знаете, это было, я со всей ответственностью, я человек, который с первого дня, как бы, не только на войне, а вот в национально-освободительном движении ни одно мероприятие в Абхазии было. Но то, что 15-го информация пришла, что первые добровольцы прибыли в Абхазию, это была, я вам честно, открыто скажу, это была такая поддержка. Вот. Полвойны было выиграно. Спасибо потом большое. Дальше больше. Да. И мы это сделали. Да. Как бы кому это не нравилось. Пусть подрастающая молодежь достоинством эту победу вперед пронесет. Я буду тогда счастлив. Вот я вижу у Аслана Алексеевича вот абхазский флаг и адыгский флаг, да? А он меня всегда. Да. Это мне еще в 90-е Ибрагим, годы я надеюсь, в следующий раз придет на эфир с абхазским флагом тоже. И последний вопрос, опять же, Ибрагиму на засыпку. Ибрагим, все же, что для тебя Абхазия? Ну, Абхазия для меня вообще была в 3 ипостасях. Это довоенный период, военный период и, конечно, послевоенный период. Это моя молодость, это мои друзья, погибшие, те, кто остались жив. Это яркая страница, большая, очень значимая в моей жизни. Абхазия в корне изменила мою жизнь, и мы ни в коем случае не отказываемся от всего этого. Мы это все поддерживаем, но мы считаем, что надо двигаться дальше. Грузия, о которой мы говорим, она в корне изменилась. Грузия при Шеварднадзе, если бы до сих пор осталась бы, наверное, мы бы до сих пор воевали бы. Но сейчас Грузия в корне изменилась. Грузия совершенно другая. Грузия, которую я вижу, я с ней не хочу воевать. С этой Грузией мы хотим поддерживать дружеские взаимоотношения. Я думаю, что это путь к развитию, путь к прогрессу, это путь вперед. Поэтому и Грузия, и Абхазия для меня уже имеют очень большое значение. Ирина Шотовна, ну что делать? Я продолжу немножко мы отчасти Ибрагим для Абхазии. Ирина Шотовна, вот я сразу хочу сказать, пусть Ибрагим не обижается, если не Абхазия, если бы Ибрагим судьба не связала бы с Абхазией, то с Ибрагимом там никто точно не стал бы говорить. С ним говорят, делают вид, что его любят из-за того, что он действительно герой Абхазии, уважаемый человек, человек, который знает. Если бы его судьба не связывала бы с Абхазией,
Кто там с Ибрагимом говорил бы? Мы этот народ, Ибрагим, слишком хорошо знаем. Мы их насквозь видим. А ты Ну, об этом красивые я, слова кстати, пока говорила и задавала вопрос. Теперь спасибо, не будем возвращаться. Наверное, я ожидала другого ответа, но слишком много, может быть, ожидала вот оптимизма. И я думала, что Ибрагим скажет, что Абхазия – это моя вторая родина, потому что для многих добровольцев, для многих адыгов на самом деле это Абхазия вторая родина. Надеюсь, что еще мы продолжим этот разговор, продолжим разговор и с другими ребятами, с другими добровольцами. И, может быть, на самом деле мы в каких-то направлениях, не ожидая, когда это произойдет сверху, сами будем общаться, взаимодействовать, развиваться, поддерживать друг друга и не терять тех чувств, которые зародились у нас во время нашей войны. Простая истина. Родители не выбирают. Также не выбирают про язык, про родину. Недальновидно разрушать абхазо-адыгское единство. Наивно и преступно поддерживать грузинскую стратегию в отношении Северного Кавказа. По сути, диверсию. Наше единство вечно, а дружба с Грузией мнима.